Первым учителем по речи была моя мама. Мама работала в свое время на проходной на заводе в Таганроге, работала в полиции, РЖД работала, и у нее такой мощный командный голос. И она легко со всеми находила общий язык, легко разговаривала с любыми людьми. Я на нее смотрел, думаю, как круто, я тоже хочу. И смотря на нее, я очень многому тогда уже научился. Поэтому это действительно первый такой вклад сделала мама. Она мне очень много читала, мы с ней очень много разговаривали. И потом уже действительно это было в школе. Я пошел, как говорят сегодня, в проявленность, да, и начал выступать очень много.